Хочете відмовитись від походів до лікарів та витрачання грошей в аптеках? Задумайтесь над профілактикою свого здоров'я. В цьому вам допоможуть природні ліки, мед та продукти бджільництва. Про те, як вберегти свій організм від негативних чинників навколишнього середовища, сьогодні нам розповість апітерапевт Тетяна Чухрай. Добрий вечір. Добрий вечір, вічермаріанно. Ви апітерапевт, вас можна назвати врачом? Нет, безусловно, нет. Врач – это призвание души, это профессия, прежде всего, это глубокие знания. Я пчеловод, у меня тоже очень большие знания, но они, к сожалению, их недостаточно, чтобы называть себя врачом. Каждый второй украинец страдает депрессиями, осенне-весенними. Эти депрессии можно просто излечить, принимая продукты пчеловодства. Если все, что есть здесь на столе, вы будете использовать, вы забудете такие слова, о которых я только что вспоминала. И самое основное, что знают все и слышали, это маточным молочком. Опять же, формула его не выведена. Действует оно тоже на уровне ДНК. Оно заходит в организм и заставляет организм вспомнить такую забытую функцию – самосканирование. Организм самосканирует себя, находит пробогины, находит проблемы, и туда маточное молочко направляется пучком ремонтных клеток, по пути исцеляя все, что попадается на его пути. Поэтому это комплексный препарат. Если нет деток, все сразу вспоминают – нужно пить маточное молочко. Правильно, нужно пить маточное молочко. Но в нашем арсенале есть вот такая вещь – гомогенат трутневых личинок. Все пугаются слова «гомогенат» – однородная масса трутневых личинок. Здесь 50% нативного маточного молочка и чистейший тестостерон – трутин седьмого дня. Это мужское Лекарство или это мужско, мужской препарат – это помощь мужчинам и женщинам, когда у них начинается климакс. Для девушек, для женщин маточные личинки, они обязательно помогут женщине во всем широком спектре их проблем, к сожалению. Но не решает их очень быстро, потому что это на сегодняшний день врачи считают э, стволовые клетки. Стволовые клетки решают большой-большой спектр проблем. И уже гинекологию тем более. Вы говорили о жемчужине коллекции. Жемчужина коллекции не только моей. Жемчужина... Коллекция каждого пчеловода ⁇ это восковая моль. Я когда говорю о ней, я улыбаюсь, потому что я даже пишу сейчас книгу и назвала ее ⁇ Ее величество восковая моль ⁇ Я очень люблю этот препарат. Э, восковая моль, личинка восковой моли ⁇ это наш злейший враг злейший враг пчеловода, она поедает наш, наши соты, наш воск, не спрашивая разрешения. Но она имеет в своем составе два ценнейших фермента. Это цераза которая излечивает все проблемы бронхолегочной системы. И протеаза, она действует на три красных органа – печень, почки, сердце, сердечно-сосудистая система. Спасибо большое, Татьяна, за очень интересную беседу. Я узнала много нового, как и наши телезрители. Спасибо вам большое. Спасибо вам, Мариана. Приезжайте к нам на пасеку, вам будет приятно. Спасибо. А нашим глядачам я нагадую, що з нами була апітерапевт Тетяна Чухрай. А наостанок пропоную подивитися невеличкий сюжет про апітерапію, який я думаю стане чудовою крапкою нашій розмові. Мали вичерпну інформацію про те, що являє собою апітерапія та як вона допомагає позбутися найрозповсюдженіших захворювань. Залишається лише закріпити усе сказане реальними прикладами. Отже, знайомтесь, Віталій Лук'янов, чоловік, батько і дідусь, і вся його велика родина знайома з апітерапією вже біля чотирьох років. Це ж натуральний продукт, це, це все так, як ми на травах. раз ми ж теж не всі віримо, що трави якісь допомагають. От Это треба спробувати у кожного організм різний. Поэтому какого-то такого сомнения у и не було, і не могло быть. Першою почала приймати апіпродукти його дружина, яка мала деякі проблеми із серцем. Апітерапевт назначив їй воскову міль. Одразу ж після цього препарат викликав інтерес і самого Віталія Олексійовича. У неї, у неї давлення, давлення знизилось, Но не снизилась, а И І от ми вже то четвертий год. Вот это. Каждый год ми два рази в год пропиваем вот эту моль. весною і осенью. Потім до піпродуктів призвичаїлась і дочка чоловіка. Сам же Віталій Лук'янов до аптеки давно не ходить. Усю користь для себе він черпає не з медичних препаратів, а з натуральних природних ліків. Традиційна медицина до кінця не визнає всі методи лікування бджолами та їх продуктами діяльності. Тому в звичайних аптеках навряд чи можна буде знайти апіпродукти у їх чистому вигляді. Але всього в 300 метрах від палацу спорту Локомотив в магазині Кузінський мост ми знайшли апіпродукти майже всі ті, про які розповідала апітерапевт Тетяна Чухрай. Власник магазину Юрій Санін, заслужений пасічник України та апітерапевт, свою крамницю він ласкаво називає солодкою. Тут настрій завжди підвищується, приходить натхнення екстракта прополюса, або витяжки прополюса, або масло прополісове. Ларінула пісвети, галіріни це все полезности большие, которые помогут вашому здоров'ю і сохранят ваше довголіття. Одне повітря в магазині покращує самопочуття. Чому? А от взяти до уваги, хоча б звичайний віск, який лежить на вітринах масивними шматками. Аромат воску добре впливає на дихальну систему. Ще здавна люди використовували свічки виключно з цієї речовини. Сьогодні ж, як говорить Юрій Санін, не завжди можна відрізнити натуральну воскову свічу від ненатуральної. Я можу определити воскову, не воскову. Є така штука, яка називається «заброс». Так вот вот этот заброс и есть тот воск, который срезается без парафина. Вот этот воск, который перетапливается. Ну, его достаточно маленькое количество. Но ну, может свеча нам нужна уже не совсем большая, может маленькая свеча ее будет достаточно. Но вот здесь я уверен, что есть. Вот здесь я уверен, что здесь нет парафина. В бороде никогда не будет парафина, потому что она развивается совсем по-другому. Борода это когда пасечник забывает подставлять поставлять рамки и пчеле некуда деваться у нее есть сумасшедший потенциал в природе у нее есть взяток она летит, берет этот взяток, одевать ее некуда. И вот тогда она отпускает бороды. Вот я, допустим, стал пасечником, я купился именно на эти бороды. Потому что буйно цвела акация, вот, и мне куда было одевать, а пасечник я был никудышней, потому что я смотрел на все деревянными глазами. И однажды я открыл и видел вот эти бороды распрекрасные. А что это такое? Я говорю, да ты попробуй. И я сорвал эту бороду, она имеет вот такую форму, я ее приклонил, я выпил этот божественный сок, этот нектар. І я зрозумів, що я вже більше нікуди них не денусь. От вони мене купили таким сладким чудним образом. От такої виявляється, пасічниками не народжуються, ними стають. Коли люди жили максимально наближені до живої природи, відпочивали поміж квітучих садів, проводили час у хатинках, мазанках, працювали на полях, їх вільно оточували бджоли. Аби дати людям можливість сьогодні відчути цілющий вплив цих комах на організм, Юрій Санін вигадав: апібудиночки що такое апідомік. Ну, представьте себе помещение, вот даже то помещение, в котором мы на сегодняшний день находимся, в котором мы сможем контактировать с пчелами. То есть э, точно так же стоят улья, которые имеют выход на улицу, а вся часть, где содержатся пчелы, стоят здесь в середине. Что нам дают пчелы? Нам пчелы дают, делают ингаляцию. Мы дышим их воздухом, который содержит много воска, который содержит много прополиса, который очень полезен для человека, для его жизнедеятельности. Ну, понятное дело, что он полностью и не вылечит человека. Ну, вот, чтобы вы понимали, 200 метров вокруг пасеки все, что находится. Птичьи гнезда, птицы, животные, собаки, кошки, все, что живет. Ничего не болеет. Ничего не болеет, потому что находясь под воздействием вот этих прополисовых дел, все находится находится в таком жизненностроенном состоянии. Этот восковой домик. Что он дает? Дело в том, что можно регулировать ту среду, в которой находится человек. Допустим, берем улей, открываем его. В этот улей там стоят специальные кормушки. В эти специальные кормушки мы берем на основании хорошего меда, качественного, варим сиропы или же не сиропы, а добавляем туда там корень солодки или там, допустим, мяту или мелису, в зависимости от того, какая болезнь у человека и ставим туда. Человек, находясь в этом здании, получает ингаляционно получает лекарства, которые ему полезны. Ну, а помимо, помимо его лекарств, помимо его лекарств, еще пчелы этот мед заносят в рамки, заносят в рамки. Потом этот мед откачивается, и по своим свойствам он имеет ну, просто потрясающие результаты для здоровья человека. А и еще одна зудосконалын Юрия Санина. Эта кормушка имеет поплавок, или там в моем случае два поплавка, которая заливается сладким сиропом. Этот сироп может быть с лекарствами. И вот пчела, когда берет этот сироп, она несет его на свои рамки, и вот когда она его выкладывает, она начинает сушить уменьшать влажность. Так вот, вот этот момент, она распыляет в воздухе все те лекарства, которые мы ей даем. Представляете, какая прелесть? Ведь вы поймите правильно, что мед, чем он отличается от таблетки, от медикаментозного воздействия? Потому что таблетка долго ищет, допустим, пункт поломки. Там, если это поломано сердце или печень, оно долго идет по суставу. А мед действует во все стороны. Вот вам известны случаи, когда люди переедают Мед, что он выступает в самых неожиданных местах. На животе, допустим, может быть там на груди, может быть, на шее, может еще что-то. То есть, у него спектр, он расходится во все стороны. Он работает абсолютно не как медицинские препараты. И вот это, это прелесть, этой прелестью надо пользоваться, это надо понимать и надо видеть. Незнання законів не звільняє від відповідальності. Ваше підірване здоров'я не пробачить вам неосвідченість у користі апітерапії. Юрій Санін випускає науково популярний журнал Бджола здоров'я, апітерапія. Якщо не знаєте, прочитайте. В этих трех словах и заключена вся концепция и суть того, что мы печатаем в своем издании. У нас много рубрик. Есть рубрика, например, для женщин по косметологии: применение меда и продукты пчеловодства, изготовление кремов, масок, как это можно использовать для укрепления волос. Есть кулинарная рубрика, в которой собраны и... Представляются рецепты все на основе меда, с добавлением меда, потому что, как показывает жизнь и практика, и человеческие вкусы, мед можно добавлять не только в сладкие изделия, но и в мясные, и в первые блюда, и в горячие. Но самое большое внимание в нашем журнале уделяется эпитерапии. Это лечение с помощью пчел, воска, прополиса. И разнообразных продуктов пчеловодства. Оказывается, с помощью этих продуктов можно лечить абсолютно любые заболевания. Может быть, какие-то хронические невозможно вылечить с помощью только лишь продуктов пчеловодства, но параллельно они всегда могут помочь, они будут идти рядом с химическими препаратами и часто оказывать гораздо более эффективное действие именно эти натуральные продукты, мед и все, что его касается. Подивиться влітку навколо себе. Якщо ви живете у місті, скільки бджілок навкруги ви помічали за день. Інколи буває, що жодної. І не дивно, навряд чи смугастим комахам сподобаються вихлопні гази з автомобільних доріг. Кількість бджіл напряму залежить від екологічного стану навколишнього середовища. Вчіловаждення і апітерапія. Це з однієї сторони, це абсолютно полярно різні, вещи в понимании, но с другой стороны, они такие объединенные вот этим возрастом, вот этим совместным проживанием. Понимаете, человек и пчела ⁇ это абсолютно разные галактики, это абсолютно разное развитие. Насекомое, которое живет очень сложно, которое доминирует коллективный разум, и люди, которые там живут папа-мама, это абсолютно разные понятия. Але незважаючи на таку різницю, за думкою Юрія Костянтиновича, всі бджолярі України мають об'єднатися у спільній ідеї повернення популярності апітерапії серед людей. Якщо природа дає нам хвороби, то вона ж може цих хвороб нас і позбавити.